Всем привет, друзья! Меня зовут Саня. Привет тебе, Александра. Сегодня мы с тобой возвращаемся в Castle Crash. Если ты не видела мои ролики по Castle, рекомендую тебе перейти в плейлист Castle Crash. Он там специально открытый, и посмотреть серии. Вот. Что у нас сегодня? Сегодня, неожиданно возвращение после очень длительного, долгого времени. Не знаю насколько, не знаю надолго ли, но, возможно, вернемся. Те, кто хочет, чтобы я передал привет, пишите в комментарии, обязательно передам. Итак, что у нас? Что у нас по сундучкам? Посмотрим. Посмотрим. Ничего нового, знаешь? Ну, потому что, смотри. Краткое мои колоды. Просто по факту. Что у нас здесь? Ладно, может повезет, может не повезет, посмотрим. Тоже редкое. Молния. Прокачано. Хорошо. Я тебя понял. Ой, если мы сегодня с тобой перейдем на третий замок. Оу. Будет весело. Погнали. Так. Ой, сразу жопа пошла. Сразу карт нет, ты видишь это? Просто нет карт. Я вообще в шоке. Да мы все, мы сразу проиграли тут. Хотя... На. Ну да, с двух раз. Еще, возможно, мы победим. Это еще неизвестно. Раз. Тихо. Хорошо. Потихонечку, не торопясь. Хорошо идем. Ты меня разозлил, блин. Ты меня разозлил, блядь. Ой, что он мне сделал? Что он мне сделает? Ой, что он мне сделает? Ничего. А мой тебе сделает, нахуй. А мой тебе сделает. И очень больно сделает. Ну, хорошо подобранная колода, не спорю. Тупо вот так вот игнорируем, вот так вот ряд получается немножко, да? Набиваем. Давай. И бабах. Ну и кто из нас папа? Вот уж. Ой, если мы сейчас перейдем, вообще будет шикарно. Будет шикарно. Просто шикарно. Ну блин, ну почему так? Почему сразу баллиста? Трубалиста. Ладно, вот так. О, да. Раз. Тебе. Не-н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 е. Без предупреждений. На. Хорошо. Пока вот так. На. Ну, что ты мне им сделаешь?
Ну, вот так вот. Ты меня разозлил. Ой, разозлил. Ой, нарвался. Ой, нарвался. И чё? И чё? И ничего. Ой, как хорошо пошел. Ой, как хорошо пошел. Да все ему все. Пока-пока. И мы стаем свидетелями. Да! Да-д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 а. Ой, класс. Прям класс. Прям супер. Не знаю, надолго я сюда вернулся, ненадолго. Не, спасибо. Так, сколько у нас того? 6 минут. Ну, погнали. Сейчас я немножко на паузу поставлю. Меня будет немножко не... вот будем дальше проходить. Еще будем проходить метель. Продолжим. Начать игру. Погнали. Историю я вчера читал, да? Сегодня работа немного затянулась, извиняюсь. Пришлось возвращаться. Да. Я читал это. Все, начинаем, да? Если сейчас реклама не будет нас доставать. Конечно, будет. Ты что, она... Господи, иди в баню. Так, извиняюсь, немножко реклама у нас была. Рекламка. Хлабысь. Хлабысь, говорю. А надо именно взять отмычку в руки. Все понял. Так, нужно убираться отсюда. О, сразу! Ты видал? Ничего себе, везуха, она с тобой. Сразу. Надо именно в молоток в руки брать, да? Хлабысь. Я там шумлю. Что ты меня спрашиваешь? Я там шумлю. Главное, чтобы он не... Да не заметит, не бойся. Не бойся, Саня умеет выкручиваться из ситуации. Сколько раз уже так пробовали. Ой. Но. Ты будешь заходить? О, открывает. Неужели? Шо? Я ничего не трогал. Не-не, я не жду никого. Ты здесь не так стоишь. Ну да, он все-таки решился с выводами, что, видимо, он так не так стоит и ушел. Видимо, ему показалось. Ну да. Только ты здесь стоял. Вот тебе и что-то здесь не так было. Ну. Раз, два. Закрываем. Так, а где у нас это надо? Здесь, да? И чё? И чё мы теперь можем? Многое. Многое. Подожди. О, это работает. Хорошо. Так, а для чего? Что мы узнаем? Что это там? Бумажка какая-то. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. Сегодня я проснулся в этой жуткой комнате.
Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позаботиться. Ну, типа, решил, чтобы он никуда не сбежал, позаботиться обо мне. Он бил меня током, но что-то его отвлекало, и он уходил в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и стал осматривать комнату в попытках найти выход. Ага. Пароль это север, запад, восток, юг. Так, север, запад, восток, юг. Подожди. Север, запад, восток, юг. Ничего себе, география пошла, школа пошла. Ты видал? География пошла. Так. Эти что ли цифры? 7. Подожди. Так, подожди, 7. Подожди, если север, запад. 7, 2. 7, 2. 7, 2. Подожди, это 1? Или что это? По-моему, 1. 7, 2, 1. 3. 3 где? Подожди. Опа, подожди, я что-то... вот она. Тройка. Так, запомнили, да? Семь, 2, 1, 3. Войти. Да? Так оно работает. Ну. В смысле? И что я должен делать? Я должен убегать, да? Куда? Ныкаться, наверное, да? Блин. Надеюсь, он не запалит ничего. Вроде ничего такого. Быстрей. Да встань ты, ради бога. Я успел. Ничего не свисти мне. Ты не так здесь стоишь. Фу, не пугай меня так, пожалуйста. Господи. Ты видал, как я ту. Он постоянно приседал снова. Ты что, приколись, что ли? Подожди. Так я вроде... Не понял, что наоборот, что ли? Тогда у него пароль неверный. 7123. Правильно? Это хорошо. Так, подожди, лифт? В смысле лифт? То есть мы еще и что-то с лифтом должны сделать? А что мы должны с ним сделать? Включить. Мы его можем включить. Хорошо, здесь лифт включается. Хорошо, открыть. Слушай, много в игре узнаю. Вообще, неожиданно. Неожиданно. Так, что здесь? Опа. Что с ним можно сделать? Оно... И чё? И чё, ничего не вы? Не, рукоятка выпала. Подожди. И что я должен сделать? Я должен обратно это все. Дверь. Ну что я должен здесь дверь открыть вот так вот? Вот так, что ли? Хорошо, допустим. Закрывай. Блин, я
нажал случайно! Блин, ребята, простите! Фак! Ну не дурак. Ну не дурак. Какого фига он нажал на открытие двери? Ой, блин. Ой, блин. Ой, блин. А так пахло победой, знаешь. Ой, блин, как нам бы повезло. Ё-моё. Блин, ладно, все тогда. На этом все тогда, значит. С вами был Саня. Вы смотрели Wizard Games. И до новой встречи в новой серии. Да? Да, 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 да.